Всем добрый день, добрый вечер, добрый ран. Новая серия, друзья, в Карпатах. Починаем мы. Да. Я накупил деталей для машины. Для машины. Фильтр. Бузной коллектор свечу на одну купил. Короче, тоже... Должен... мы должны поехать сегодня. И аккумулятор поставил. <coughs> новый. Ой. Так, то есть тут пока на свете. Ой, она. она. Мы зараз ставим эту идеальную свечу. Чтоб ехала хорошо. Так, уже поставил в Подождите Подарить вот эту херню. Новенькую. Эм, сейчас поставлю так это мы можем поедем куда сегодня. Я еще на ремень поменял. Подожди, это или погано, или погано. Подождите, а там я а, ты... а, я загадал. Да. Загадал. сейчас, <coughs> сейчас, сейчас, сейчас. У меня тут бардак, потому что. Шо... Потому что. Шо... Так, ключ, ключами. Может куда-то поедем, но это не точно, потому что я не знаю, может не заведется. А это может быть. Взагалі. Так. А ну, давай, ну, прикручивайся. Оп. <coughs> <coughs> угу. Подпишись на канал. Цель 10 подписчиков, пожалуйста. <coughs> Дальше. Так, все, поставил ради... Ой, карбюратор. Не бензин есть Я его не купляю, потому что он толком не ел у меня. Все, все есть, все, И все идеально а? должно быть. Но это не точно. Потому что знать эту машину, она через какую херню не будет ехать. И теперь новый фильтр что-то якобы уже КГ, я его поменяю, подожди, точно? Ну да, все. А, я забыл тебе керню купить, КПЦ, ну, думаю, ну вторая сейчас сойдет. Так, все хорошо. А, ну давайте я прим примерю примере Оп. Ну и трубку тю уже дома, ну. Тепер молимся, пожалуйста, Бухай, машина заведеться <клухи> <клухи> Так, що ти не так? що ты на так? А чого на так? Так, що то я не прокрутив, или що то я не зробив? Може, що то не прокрутив ідеально інструменти. Ну, ну, ну. ну Не знаю. Ні, це прокрутив, це прокрутив. А може, це не прокрутив. Генера... Ну, генератор. Подивіться, но серед треба. А, да, згадав. Що не так, я вже не понял. Что вам надо вам поменять всю херню, да? А, тупица бить нас понятно. А, там ремень. А ремень, например, ты хороший или поганый. Можно с машину. Обалдеть просто. 23 еще поедет, я думаю. Я сподіваюся на вид. Нет, это прикручено все. Помпа прикручена, генератор. Тоже все прикручено. Хорошо. Мой коллектор, тоже все прикручено. Я там все прокрутив. Да. На... Я там прокрутив, все прокрутив. Что не так? Что те не так стартер Стартер, це прикручено. Що тут не так шо Вам надо шо, ремень? Що это так с машина? Просто господи, а. Чё так с пояснить? Не, может ремень надо поменять, и и херню, может и РС. Ну, ХПЦ желтый еще. Может починю? Попробую опять. <coughs> да ты, макаряка. Порему <coughs> отвертку. Зимий. Проверяю. Починить ты, починить. Что-то не пошло. А так я его то ломал я молодец, ошалеть, как попробую. А уже все, ну, уже все, ничего ну, у нас последнее и все. Капля, -да. Просто капля, -да. Может так ты заводишься, пожалуйста. Может так сойдет, <кхм> пожалуйста. Пожалуйста, падло. Ну давай. Беги не все е. Mm -hmm. Все у него е. Не, вин Обалдеть. Так, что тут может быть не так? Что тут может быть не так? Что тут может быть не так? Mm -hmm. Старт ты, Ну, тут все прокручено. Тут все прокручено. Ремень, да, да, да. Я даже не знаю, что тут не так. Я даже не догадываюсь, что тут не так. Что тут не так? Душе не чаю. Ну, все еще есть. А может, подожди. У не хорошая. А может, провода проблемы цеха? А ну... Так, а ну где у меня инструменты? Может проблемы в проводах Чего? Что, может они не идут? тут ремблёр и на накрутит? Ага... Угу... Ох ты ж я хамуха. Че? Смотрите, что-то то желто У Не все. Ну тут дети. А от всех сказать, все, все, уже вы. Все уже вы. Ой, не надо мне сейчас, мне надо ничего проверить. Ну на 100% я понимаю, я его куплял. Так, там 10 тут. А, я одну саму, да. Нет. Да нет. Подождите. Еще проблема всегда була в цих проводах. Я тут по подроду так говорил. Провод, провод, провод. Ось, давайте так просто попробуем завостить. Не буду заводить, потому что ну свячей не працюють, там все. Опять Си перевіряємо, может быть, разных проблем, а Що, генератори... генераторы по щоб... нужна енергію залишила, давайте аккумулятору. Бомба нужна щоб дали. вода попадала в мотор. Вс, вентяне. Воду в мотор. И можно фулой без ремня. Но не буду генератор заряжать. Минус 4. Раз. Выдых хочете сильно. 0 У 4-0. Если тут будет 0, я уже понимаю, в чем проблема. Ну... Нет, нет. Понимаю теперь. Это не то, что охренеть. Это, водить я... Я провода полипала, и... Может, через это я не заводится. И может... Нет, тут все может быть, потому что... Вы успешно подчинены хотя бы один. 21. Хорошо. Давайте попробуем хотя бы цей. По Почему? Чтоб три хотя бы было хороших. Что-то мне потом на так. Можно на трех или поехать или нет. Раз. Два. Не на трех, как вы можно. Там просто просто будет капец моторы, но хотя бы так. А ну. Не, ну не, да. он так и не заводе, не хочет. Это, Так и так, и не хочет, реально. Так это я проверил. Хорошо, будем чинить дальше. Провода. Попробовать надо. Надо все пробовать, что хочешь Починить ты попробовать. Пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста. Это 2. Ошалеть. А Дви. Ой, тут так само. Сниму и уже все, когда. Я думаю, весь двигатель надо менять. Что-то говно, риткес, Ух ты ж. Два провода. так проверяем? Позвольте, як я починил, а я просто. Да, это я починил, начаю, починить. М -м Не свечу. Не свечу. Провод, да. Ноль процентов. пошалеть. Мы си Ситр, ситры провода. Жопу идут. Да. Не а, люблю машину, чё. Но я думаю, ты сам уже жопе, а. Машалеть. Давайте сегодня хотя бы гараж приберу еще. Так, капот. Капот. Давайте покажу что у меня в доме, может что-то поменялось. Короче, тут у меня будут все вещи, не полезные. Вот это тут моя кухня. Тут холодильник, тут генератор, тут руль. Это самое удобное, да. Грабители, что будут, то они не, не, сплю, не Что еще у меня? Калисто, я не сплю. Ну тут я не нашел мешки, я странно взял. Ну, не сплю. Дручно и под подушкой, Ну, короче, дручно все. 8 и друг. Вот еще друг. Его зовут Руль. У него... Сиден. Сидень, Понятно. Картина. Я так понял. Вот это, если вы почитаете гараж. Это тот самый, вот это и гараж. Вот это. Только в иншем образе. В, я не пойму, или в 70-х, или в 90-х. Ну, и почему хорошо, бы весь каменный, бетонный. И двери были не тут, а примерно где-то вот тут. Ну, тут. Ну, и почему крыша, может, там поменялась. Ну, да, это один дом просто взяли и поломали, и деревяшку поставили. Потому что, я так думаю. Шкода, что меня так унашло. Ой, воды хочется сильно нема і ніякої. Води взагалі немає ніякої. І чого вона покушать? Сейчас я взагалі помру, зжарити і все. Капот. Тут с рідкісний. Капот чорний сюда поставлю хай тут ложить все вещи бесполезно гараж -мо а колеса колеса хай буду например хайцы буду ну, не знаю куда но... ну что-то так само -мо хм, люблю Жить в Карпатах и хочет воды на мое начало. ты макаряка? Вот колесо запасное. Вот еще одно колесо, вот пампер. Куда пампер можно поставить? Ну, Идея. Угу, не получилось идея. Обладите хорошо. Пробуем номер два. Ну, не на красиво, и не... Ну... ну, еще одна идея, куда, чтобы эта красота была, ну... Оп. Сейчас это... И вы поймете, что хочу сделать. На случай, если буду играть, я возьму сразу пампер и буду им модели давать так. И на один, я Добрый, давайте всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пожалуйста, удачи и всем пока.